Рада видеть вас, друзья. Меня зовут Галина Граева. Я художница. Добро пожаловать в мою красочную галактику. Сегодня нас ждет много работы. Мы займемся реставрацией, а точнее обновлением и росписью старинного комода. Устраивайтесь поудобнее. Будем начинать. Этот старинный комод я купила на Авито уже достаточно давно и очень рада этой покупке. Я люблю винтажные вещи, особенно такие, которые связаны с моими воспоминаниями, либо хранят в себе целые истории их создания и являются отражениями стиля того или иного времени. Мой комод – настоящая авторская вещь. Он был сделан дедушкой его предыдущей владелицы. Я искала именно такой, чтобы обустроить комнату в едином стиле. Ведь у меня есть похожий столик и табурет. Их тоже, кстати, надо будет реставрировать. А сделаны они были уже моим собственным дедушкой, который был мастером на все руки. Комод очень хорошо сохранился, но мне все же хотелось его обновить, так как покрашен он был неаккуратно. В некоторых местах хорошо видны подтеки краски. На одном ящике сломана реечка. И я все откладывала это дело, потому что оно требует большого количества времени и сил. И к тому же был какой-то страх, ведь с мебелью я никогда не работала. Но надо же когда-нибудь начинать. Я настроилась и решила, в этот раз обязательно возьмусь за работу. Тем более весна – время обновлений. Посмотрим, что у нас получится. Я ведь не только хочу перекрасить комод, но еще и расписать. Первым делом надо удалить старую краску. Я воспользовалась вот такой смывкой, которую заказывала на Озоне. Она не самая бюджетная, есть варианты дешевле, а по качеству сравнить не с чем пользуюсь в первый раз. Меня привлекло, что смывка без запаха, ведь я работаю в квартире, где постоянно нахожусь, и по возможности хочется избегать сильных химических запахов. Наношу смывку кистью. Мне повезло, что здесь довольно тонкий слой краски. Я думаю, что это морилка и лак сверху. Сразу видно, как смывка начинает поднимать старое покрытие. В отзывах писали, что она все же имеет резкий запах, но это не так. Я, конечно, человек привычный к запахам лаков и растворителей, поскольку работаю с декоративными деревянными изделиями. Но в данном случае я поняла, что запах идет не от смывки, а от старого лака. Так что если будете смывать масляную краску, то запах будет тот еще, но не от смывки, а от краски. Жду 10 минут, а потом счищаю краску шпателем. Смывка быстро сохнет, поэтому если вам предстоит удалять несколько слоев краски, наверное, лучше будет покрыть поверхность полиэтиленовой пленкой, как советует производитель. И, возможно, одним слоем смывки вы не обойдетесь. Мне этого делать не понадобилось. Расход у этой смывки экономный. Одной бутылки мне хватило на весь комод. Особенно трудно вычищать краску с декоративных элементов, которыми мой комод очень богат. После шпателя я еще удаляю остатки смывкой сухой и влажной тряпочкой. Затем переходим к шлифовке. Приходится делать это вручную, опять-таки из-за декора. На первых порах мне помогал мой племянник, приехавший в гости, и работа у нас шла довольно быстро. Мы шлифовали ящики двумя видами шкурок – 80-й и 200-й. По поводу старой фурнитуры я решила оставить ее как есть, так как она мне нравится. На этих ручках даже есть надпись «Тула». Мой город, кстати. Они также были испачканы лаком и краской, поэтому отмываю и их. И так продолжалось. Смывка и бесконечная шлифовка. Этой работой меня сильно пугали. И да, она действительно выматывающая и муторная, но вполне преодолимая. Самая сложность, конечно, была очистить балясины.
Еще старая морилка буквально въелась в дерево, и в некоторых местах счистить ее было практически невозможно. Боковые стороны комода после смывки я шлифовала машинкой. Купила ее также на Озоне в период скидок. Считаю, обошлась она мне недорого. Таким инструментом я пользовалась впервые, и, честно сказать, было страшновато. Мне не хватало сил хорошенько прижимать ее к поверхности, но потом я приноровилась и стало получаться. Это отличная вещь. Меня отговаривали от этой покупки, но она оказалась очень удачной. Не так уж и много от нее было пыли, как меня пугали, и она здорово сэкономила мне время и силы. Представляю, как бы я шкурила это вручную. Ужас! Боковушки я также шлифовала двумя видами абразивов – 80-м и 120-м. Также отшлифовала и столешницу. Кстати, если тоже собираетесь покупать шлифовальную машинку, обязательно берите с пылесборником. Он здорово выручает. Вот так мой комод выглядит без старой краски. Я думаю, что сделан он либо из сосны, либо из ели. Пока я его шлифовала, мне попадались смолистые участки. Я даже больше склоняюсь к ели, потому что древесина имеет рыжеватый оттенок. Если вы разбираетесь в породах дерева, хотелось бы узнать ваше мнение в комментариях. А тем временем я перехожу к покраске ящиков внутри. Ящики я также предварительно подшлифовала вручную. Здесь я использую моющуюся акриловую белую краску по дереву с добавлением бежевого колера. Ее я купила в строительном магазине рядом с домом, и она довольно бюджетная. Внутренняя покраска поможет избавиться от запаха старого дерева и придаст комоду свежий обновленный вид. К тому же у нас впереди роспись, и я думаю, этот цвет будет в итоге отлично смотреться. Кстати, избавиться от старого запаха мне также помог уксус. Я протирала им весь комод. После покраски мне не понравилось, что остались следы от кисти, поэтому я снова занялась шлифовкой. Кажется, этот процесс уже никогда не закончится. С погодой у нас творится что-то непонятное. Вроде уже весна вовсю, но то и дело идет снег. Гулять не хочется, а потому продолжаем трудиться. А чтобы подбодрить меня немножко и настроить на рабочий лад, не забудьте подписаться на мой канал и поставить лайк. Я решила получше очистить фурнитуру вот таким средством. По отзывам оно какое-то давнишнее, но я ни разу им не пользовалась. Не могу сказать, что ручки стали как новые, но эффект есть. Из минусов это средство сложно смыть, долго остаются белесые следы. Мне не верится, что я наконец покончила с грязной работой. Ура! Переходим к покраске. Мне вполне понравилось, как комод смотрится в своем первозданном виде. Пусть это не дуб, но я совершенно не хочу закрашивать его плотной краской. Поэтому купила на Озоне морилку в оттенке клен. Если она не подведет, цвет должен будет не сильно отличаться от натурального. Морилка практически без запаха, что тоже радует, и она на водной основе. Я купила ее по очень приятной цене в магазине. Морилки стоят по 500 рублей, и я считаю, что это просто грабеж. Морилку я наношу художественной кистью, которую обычно использую для лакировки декоративных изделий из дерева. Сначала мне показалось, что цвет сильно уходит в рыжину, но потом морилка подсохла, и получилось то, что нужно. Цвет действительно вышел как натуральный, просто стал немного поярче. Не слишком темный и не слишком светлый. Очень приятный теплый оттенок. Стараюсь наносить морилку тонким слоем, удаляя излишки обычной посудной губкой. В итоге у меня получился вот такой результат. Я решила, что одного слоя морилки мне вполне достаточно. И если бы я не была художницей, специализацией которой является художественная роспись по дереву, я бы на этом свою работу закончила. Но так как роспись по дереву все-таки моя специализация, я решила непременно этим воспользоваться. Теперь начинается самый интересный и приятный для меня этап работы – роспись. Я придумала вот такие эскизы с цветочным орнаментом. Полевые цветы мои любимые и хорошо впишутся в деревенский стиль комода. Для начала я смешала краски – гуашь, титановые белила и темперу.
окись хрома и майскую зеленую. Получился такой приятный светлый зеленый оттенок. Им я тонирую декоративные элементы на ящиках. Делаю это тонким слоем, кое-где не докрашиваю, чтобы получился эффект потертости. Мне хочется, чтобы комод так и остался смотреться стареньким, но ухоженным, как будто с благородными сединами. Эскиз я перевела через копирку и перехожу к росписи. Эта работа для меня очень привычная, ведь росписью по дереву я занимаюсь очень давно. У меня на канале уже есть несколько видео на эту тему. Если интересно, заходите в гости посмотреть. Расписываю я также обычными для себя красками – гуашью и темперой. Кому-то это может показаться странным, но, во-первых, я буду покрывать комод лаком, который защитит роспись, а во-вторых, эти краски уже есть у меня в нужных количествах, и они и так достаточно дорогие и вполне пригодны для таких работ. Представляете, если бы я покупала строительные и еще 150 колеров. Это совершенно нецелесообразно, так как потратила бы я прилично, и у меня осталось бы в итоге много краски, которая просто засохла бы, и колеры тоже. Мне очень нравится, как выходит роспись. Комод словно начинает оживать. Балясины я также слегка подкрашиваю в разные цвета, в тон основной композиции. Делаю это практически сухой кистью, чтобы также добиться эффекта потертости. Далеко не сразу я смогла перейти к завершающему этапу работы – лакировки. Дело в том, что благодаря санкциям ассортимент лакокрасочной продукции у нас действительно сильно уменьшился. Я съездила и в бывший Оби, и в бывший Леруа Мерлен, и не нашла вообще ничего путного. Даже наш отечественный лак, у которого были хорошие отзывы, найти мне удалось только на Озоне, и то по очень завышенной, на мой взгляд, цене. Лак мне нужен был именно такой, из разряда алкидно-уретановых. Я вообще предпочитаю работать с ними и при лакировке декоративных изделий. Если вы так же, как и я, будете расписывать что-либо гуашью, имейте в виду, что лак на водной основе вам категорически не подойдет. Он буквально смоет вашу роспись, поэтому только алкидно-уретановый и тому подобное. Лаки на водной основе я не люблю еще и потому, что сама консистенция такого лака совершенно не позволяет нанести его равномерным тонким слоем, а еще и белесый оттенок. Просто не видно, как наносится лак.
У алкидно-уретановых тоже есть минусы. Они вонючие, но мне привычно. И еще могут здорово менять цвет. Об этом, думаю, сделать отдельное видео. Я искала матовый лак, сейчас, похоже, их вообще практически не осталось. Матовый лак не подчеркнет несовершенство, работать с ним гораздо легче, чем с глянцевыми. И меньше риска испортить работу, что в моем случае очень важно, ведь и речь идет о довольно габаритной мебели. Да и по стилю глянец здесь будет неуместен. Сначала лак показался мне темноватым, но это лучше, чем желтоватые оттенки, которые могут сильно испортить белый цвет. По росписи лак лег отлично, цвет остался прежним, а древесину слегка затемнил, но не критично. Действительно хороший лак. Обратите внимание, что наношу я его художественной кистью. Строительные для этого совершенно не подходят. Они могут оставить бороздки. Используйте только художественные и синтетические. Щетина к этой категории не относится. Я наносила лак в 2 слоя, больше не осилила. Хоть и говорила, что запах мне привычен, но в таком объеме выдержать его действительно было тяжело. Конечно, лучше было бы 3 слоя, но я думаю, 2 мне тоже хватит. Тем более не хочется, чтобы цвет комода стал еще темнее. Внутри я решила застелить ящики вот такой симпатичной пленкой с ромашками. Так практичнее и на вид просто сказочно смотрится. Мне очень нравится, как в итоге у меня получился комод. Я изначально не ставила перед собой цели отреставрировать его до состояния нового. Я совершенно не специалист в таких делах, и в условиях обыкновенной квартиры это вряд ли было бы возможным. Я не стала заморачиваться с отсутствием части речки, здесь нужен мастер, а искать его не было времени. Хотелось скорее взяться за работу и осуществить задуманное. Мне нравятся и некоторые несовершенства древесины, и грубоватости. Это придает комоду живой вид и индивидуальность. Пока я занималась его отделкой, думала о мастере, который его сделал. Как бы он отреагировал на мою работу? Можно ли теперь считать меня его соавтором? А еще вспоминала своего дедушку. Я думаю, он бы меня очень похвалил. Да мы вообще могли бы делать мебель вместе. Разумеется, такую отделку нельзя назвать реставрацией. И для специалиста в этом деле моя работа покажется ерундовой. Но я считаю, что такой подход, особенно в условиях обычной квартиры, вполне имеет место быть. И если вы также подумываете об обновлении старой мебели, можете воспользоваться моим способом. Самым сложным в этой работе лично для меня оказалось выдержать образовавшийся бардак, ведь в комоде у меня хранилось много вещей, которыми в итоге оказалась завалена вся квартира. Во всяком случае, у меня было такое ощущение, прямо как будто я ремонт делаю. Теперь, когда я вернула все на место, как гора с плеч свалилась. Возможно, у вас есть какие-то советы или можете поделиться своим опытом. Напишите, пожалуйста, об этом в комментариях. На этом работа с мебелью у меня не заканчивается, а потому ждите новых видео на подобную тему на моем канале. Что ж, давайте подведем итоги. Хочу поделиться с вами некоторыми выводами о проделанной работе. Ну, во-первых, заниматься реставрацией, обновлением такой крупногабаритной мебели в условиях квартиры – это довольно-таки экстремально, скажем так, потому что было много пыли, много грязи, и приходилось в процессе работы постоянно заниматься уборкой. То есть мне казалось, что это вообще никогда не закончится. Во-вторых, до того, как я приступила к работе, этим комодом я уже несколько лет активно пользовалась. И все ящики у меня были заполнены вещами, которые, естественно, пришлось вытаскивать. И у меня было такое ощущение, что вся квартира у меня завалена вещами буквально. Они были какие-то вот мелочи постоянно на каждом шагу. Мне приходилось перекладывать их с места на место, то есть вообще все комнаты получились завалены вещами из этого комода. Он довольно вместительный, и вещей действительно было очень много, и это очень сильно раздражало.
Я хотела поскорее закончить и разложить все опять по порядочку в эти шкафчики. Затем, конечно, это процесс покрытия лаком. Это просто, практически невыносимое вонище от алкидно-уретанового лака, который я использовала. В моем случае этого никак нельзя было избежать, и пришлось таким образом приспосабливаться. Но повторить вот этот подвиг, честно говоря, я вряд ли смогу. Хотя я говорила, что мне это привычно, я действительно работаю с такими лаками очень давно, но одно дело какое-то маленькое изделие, шкатулка или декоративное панно. Другое дело – это вот такой здоровенный комод, покрыть вонючим лаком. Это было просто ужасно. Поэтому какие здесь могу дать советы тем, кто собирается делать похожую работу? Если вы не планируете комод расписывать, то я советую вообще использовать не морилку, а краску-пропитку. Она по свойствам, в общем-то, похожа на морилку. Точно так же можно затонировать деревянную поверхность, чтобы видны были и прожилки, и фактура, то есть затонировать под дерево. Просто краска-пропитка будет немного ярче, немного давать более насыщенный цвет, чем морилка. И краска-пропитка, в отличие от морилки, уже является финишным покрытием. То есть вам не нужно будет вообще никаким лаком покрывать свое изделие в итоге. Если планируете расписывать мебель и хотите избежать лакового покрытия вот такого, как экстремального, как в моем случае, тогда я советую вам использовать акриловые краски. Многие мастера прекрасные создают расписные работы акриловыми красками. У меня не выходит по ряду причин. Во-первых, мне не нравится то, что акрил блестит изначально, и очень сложно найти хорошие матовые акриловые краски. Ну и во-вторых, акриловые краски очень портят кисти. Поэтому мне к ним приспособиться не получается, и очень быстро сохнет акрил. В моем случае это также является минусом для меня. Но это вот именно в моем случае, потому что, как я уже говорила, я знаю, что многие прекрасно справляются и прекрасные работы создают акриловыми красками. Так вот, если вы планируете расписывать и хорошо работаете с акрилом, то это облегчит вам жизнь, опять-таки. Потому как акрил сверху можно покрывать лаком на водной основе, который совершенно не пахнет. Вот. Мне он не нравится, конечно, по текстуре, но, наверное, лучше будет потерпеть текстуру, чем такой резкий отравляющий запах. Особенно, когда вы работаете в квартире. Если, конечно, вы работаете в мастерской, там все-таки полегче. Вы пришли, ушли, и на вас это не так будет влиять. Если вы все-таки, как и я, решили покрыть мебель морилкой на водной основе, но при этом не планируете делать роспись, то также совершенно спокойно используйте лак на водной основе, который совершенно, практически не пахнет. Точно так же он имеет такой же запах, как акриловые краски. Но если вы все-таки решили делать так же, как я, и работать с алкидно-уретановым лаком, то главное здесь, я считаю, делать такие работы летом, если вы опять-таки находитесь в квартире постоянно. Потому что таким образом у вас будет возможность нараспашку открыть окно и проветривать постоянно. Это также очень облегчит вам жизнь.
Вот такие выводы у меня получились. Возможно, они были несколько сумбурными. Но тем не менее, я надеюсь, что эта информация вам пригодится. И это видео будет для вас полезным. Но я желаю вам исключительно успехов в ваших строительных и ремонтных начинаниях. Буду очень рада вашей подписке, лайкам, комментариям. Обязательно оставляйте свое мнение. Возможно, дадите мне какие-то интересные советы. Всего вам доброго, друзья, и до новых встреч! Да, вонище знатное. Какой-то бензин, вайт спирит, прям вот такой. Жуть.